Попробуйте представить. Утро на спокойных пляжах Каулака, рядом только океан и джунгли. Днем Семиланские острова и бухта Пхангна, а вечером ужин в маленьком ресторанчике у моря. А потом контраст. Пханган, full moon party, бухты с бирюзовой водой, йога, закаты и атмосфера настоящего хиппи-рая. Это маршрут для тех, кто хочет начать свой отдых в тишине и красоте, а закончить ярко и активно. Каулак и Пханган – твои лучшие 2 недели в Таиланде. Хочешь так же? Ставь плюс в комментариях, и мы вышлем детали тура.